Итак, продолжаем нашу работу по пошиву пальто. И что хочу сегодня сказать. Я все-таки передумала насчет нагрудной выточки и хочу ее перенести чуть выше. То есть не до линии талии, не за линию талии, а чуть выше. Ну вот эту вот, где я откладывала 6 сантиметров, первую линию, я, наверное, все-таки по ней сейчас разрежу. Здесь соединю, и выточка у меня останется выше линии талии. Все-таки я решила сделать так, потому что я буду носить пальто под поясок, и мне не хочется, чтобы вот эта выточка была под поясом. Кстати, выточку нагрудную можно не только перевести, то есть не только оставить в боковом шве, можно ее перевести в линию проймы, можно вывести в линию плеча, то есть это уже как вы захотите. Вот так я сейчас перевела свою выточку на 6 сантиметров ниже, чем было изначально запланировано. И теперь мне можно кроить детали на ткани. То есть я сейчас делаю выкладку, столик у меня небольшой, поэтому я сейчас вот так выкладку делаю сначала на этой части, то есть я сейчас прикреплю ее, выкройку булавочками, далее продвину и выкрою ниже. Но я думаю, что сам крой на ткани я уже показывать не буду, я думаю, что это понятно. Делаем припуски на швы. У меня, как вы видите, ткань очень сыпется, поэтому припуски на швы я буду делать достаточно большие, 2 сантиметра, и буду делать швы в разутюжку. Плечевые швы, боковые швы буду делать в разутюжку. Что касается линии горловины, линии проймы, я оставлю припуск на швы 1,5 сантиметра. Ну а там уже при пошиве буду срезать лишнее. То есть у меня останется максимум 0,7. В общем, сейчас выкраиваю детали на ткани. Далее мы с вами переходим к подборту и воротничку. И я еще думаю, манжетики на рукавчики я тоже выкрою отдельно. Наверное. Или сделаю длинный рукав. Сейчас посмотрю. Итак, я показываю полочку. Значит, я обрисовала по контуру полочку с припусками на швы. К горловине, к пройме я прибавила 1,5 сантиметра. К центру, полузаносу я прибавила 1,5 сантиметра. По линии плеча я прибавила 2 сантиметра. По боковой линии полностью я прибавила 2 сантиметра. Выточка, центр выточки. Вот он у меня идет центр выточки. Вот она, да, была выточка. Значит, от центра выточки я откладываю 2,5 сантиметра. Вот у меня где центр выточки переходит, то есть вершина выточки. И я прорисовываю полностью раствор выточки без припусков. В дальнейшем, возможно, я выточку срежу. То есть я сначала выточку сошью, а потом, если, ну, то есть посмотрю, если она мне будет мешать, если слишком будет утолщение здесь по шву, я ее разрежу и сделаю в разутюжку. В принципе, ничего страшного. Чтобы швы далее не махрились, то есть по выточке, мы их просто можем заклеить, проклеить дублерином или флизелином. Что еще? Сейчас я пониже опущусь на самый подол. К линии низа я добавила 10 сантиметров на подгибку. 10 сантиметров. Ну, я так решила. Можно сделать, то есть прибавить 5 сантиметров, можно прибавить 6-7 сантиметров, можно 12-15, как вы хотите. Я взяла 10 сантиметров. Итак, я рассказываю, что сделала за кадром. Значит, я выкроила обе детали полочки, обе детали спинки, детали рукава и предварительно выкроила детали кармана и воротничка. То есть я сейчас все расскажу и покажу. Значит, смотрите, как я выкраивала, с какими припусками я рассказывала. Я показывала на полочке, но то же самое делаю на спинке и то же самое делаю на рукаве. По низу рукава я также прибавила 10 сантиметров на широкую подгибку. Далее, так как у меня ткань достаточно рыхлая, она очень сыпется, прям очень сыпется, сыпучая такая ткань, я проклеила все детали флизелином. То есть, конечно же, это может быть дублерин, флизелин, неважно. У меня это флизелин, потому что дублерина у меня в принципе нет, закончился. То есть это не важно. Но прежде чем проклеивать детали
Лизелином я сшила все выточки. То есть выточку сшила нагрудную, вот так, я не знаю, видно вам будет или нет. Выточка нагрудная у меня сшита. Я ее срезала, развернула в разутюжку и проклеила сверху дублерином. Таким образом у меня и выточка будет надежно скреплена. Значит, выточки на полочке. Полочки продублировала, выточки сшила. Далее то же самое я сделала на спинке. На спинке у меня выточки были плечевые. Я их просто разрезала до максимума, развернула в разутюжку и также проклеила полностью спинку. Так. Вторая деталь спинки. То же самое я сделала с рукавами. И, как я уже сказала, здесь я также добавила 10 сантиметров на хорошую подгибку. И теперь покажу, что у меня, какие заготовки воротника и карманов. Значит, вот у меня два кармана. Я сделала вот такие прямоугольники, выкроила. В принципе, выкроила из того, что у меня осталось от ткани, да, от моего отреза. У меня получилось по ширине 25 сантиметров, по длине 57 сантиметров. Ну и что касается воротника, я тоже выкроила вот такую полосочку ткани. Значит, воротник, деталь воротника я продублировала. И смотрите, я хотела небольшую стоечку сделать. Да? Можно, в принципе, сделать вот такую небольшую стоечку. Ну, сколько? Ну, 5 сантиметров, 6-10 сантиметров. В принципе, не важно, да, какой остаток у вас есть. Но можно сделать вот такой воротник. То есть у меня получается, если в два сложения сложить, у меня получается 20 сантиметров. Вот здесь мы делаем сборку. Сборку полностью по воротнику с одной стороны. И вот такой пышный у нас получится воротник. Но можно сделать иначе. Можно одну сторону, то есть это внутренняя сторона воротника, срезать до уровня горловины. То есть когда у нас уже будут сшиты плечевые срезы, мы измеряем горловину, и по этому уровню мы откладываем, то есть находим центр воротничка будущего, и от центра в одну и в другую сторону откладываем 1/2 горловины. Так, далее от этого уровня, допустим, оно у нас вот здесь, мы выводим линию вот сюда, то есть вот в этот уголочек. После этого мы одну сторону, которая не срезанная, собираем на ниточку сборочки. Лорик у меня решил поиграть. Собираем сборочки и до размера вот этой отрезанной линии. Я пока не буду отрезать, но могу начертить линиями. Ну, допустим, мы с вами измерили, и у нас получилась вот такая картина. Допустим, да, вот так. С этой стороны. Значит, делаем сборки на этой стороне не отрезанной до размера вот этой стороны. То есть у нас получится вот так. Вот так. Здесь будут сборки, а здесь будет срезано. Вот эта часть, конечно же, сшивается. Одна сторона внутренняя, то есть внизу, которая будет воротничка, будет ровный, а сверху будут вот такие вот сборочки. Хотела показать на примере. У меня было такое пальто старое, но, к сожалению, я его, видимо, отдала уже. Ну, я думаю, что понятно. То есть у нас получится такой объемный воротничок. Вот я сейчас и думаю, что мне делать, какой из них воротник делать. Вообще я хотела, конечно, скромное пальто. То есть я хотела просто сделать невысокую стоечку. Может, сделаю высокую, чтобы она у меня вот так отворачивалась и была двойной. Может быть, я сделаю такую. В общем, посмотрим. И... В общем, с воротничком я пока еще не решила. Но у меня полоска ткани, которая уже продублированная, шириной 40 сантиметров, длиной, сейчас скажу, длиной пока 81 сантиметр. Но это пока. То есть я сразу решила ее подготовить, чтобы уже потом не мучиться и не искать отрезок ткани для воротника. В общем, подготовили и начинаем сшивать. Пока заготовки кармана и воротника я откладываю в сторону, конечно же. Рукавчики. На рукавчиках обязательно нужно будет отметить, чтобы потом не мучиться, поставить отметку, где у нас передняя половинка. Так как я ее продублировала, детали, они у меня, конечно же, меточки ушли, исчезли.
метки ставим, чтобы потом было удобно пришивать. Кстати, прежде чем сшивать, нам необходимо, конечно же, выкроить обтачки и подборта. Я начинаю с обтачки, у меня спинка сейчас передо мной. Значит, мне нужно для начала выточку перенести, ну, допустим, я перенесу ее в пройму, чтобы она мне не мешалась. Мне необходимо, чтобы вот эта часть, линия плеча была ровненькая. Сейчас я ее склею. Совмещаю раствор плечевой выточки и склеиваю. Так, то есть мне нужна вот эта часть ровной. Вот эта часть. Далее, что касается обтачки, конечно, это дело каждого. Какую хотите, такую и делайте. Можно, чтобы наша обтачка, допустим, была необычной формы. Пусть она будет вот такой вот квадратной, например, да. Можно сделать ее обычной круглой, но старайтесь, чтобы вот эта часть была меньше, вот эта часть больше, хотя бы на пару сантиметров. Вот эта часть по плечевой линии, она должна быть не менее 6 сантиметров, а то и более. Я люблю, когда она более широкая, поэтому я беру 7 сантиметров. Ну, если 7, ну, допустим, 2-3 сантиметра прибавляем, ну, допустим, 10 сантиметров, да, вот так будет на ширину, то есть по центру обтачки. И здесь можно, кстати, до 12 сантиметров, то есть это не будет ошибкой. Далее, что мы еще можем сделать? Мы можем, в принципе, любую обтачку сделать. Мы можем сделать немного прямо вот так, далее немного вот так сюда. То есть делаем фигурную обтачку. Ну, я люблю больше, когда она классическая, просто круглая обтачка. Так вот прорисовываю линию, нижнюю линию обтачки, срез и вырезаю. Повторяю, значит, цифры. Здесь у меня 7 сантиметров, здесь у меня 10 сантиметров. Вырезаю. Это у нас обтачка по спинке. Здесь мы можем подписать центр спины, здесь плечо, и это обтачка спины. Ну, для себя подписали, чтобы было понятно. Далее мы с вами берем полочку, и нам необходимо выкроить подборта. В этот раз я хочу, чтобы у меня подборта были ровные. То есть я хочу от плечевой линии прямо, вот как идет ширина. Вот здесь мы берем также 7 сантиметров, как и по спинке. Обязательно, даже, наверное, 7,5, потому что вот этот уголочек, он будет выглядывать. 7,5, там уже будем выравнивать. И от этой линии, то есть от этой точки, я вот так беру и прямо под прямым углом по отношению к центру переда я измеряю. У меня получается 20 сантиметров. Значит, 20 сантиметров у меня должна быть полностью везде вот так обтачка. Ну, это я так решила, я так захотела. 20 сантиметров. И просто провожу прямую линию. Вот такой широкий подборт я хочу. Кстати, конечно, хорошо бы, если бы у меня не хватило ткани. Вот я не знаю, хватит мне ткани или нет. Сейчас будем смотреть. Если не хватит, конечно, мы делаем обтачки меньше. Обратите внимание, у меня здесь остается часть выточки. Так. Вот эта точка у меня немножечко, ну буквально на 0,2 переместилась дальше. Но это не страшно, я буду корректировать это уже при сшивании. Если у вас не получится такой подбор, конечно, вы можете сделать иначе. Допустим, до линии, до центра выточки, либо немножечко вот сюда переместить, ну на 1-1,5 сантиметра. Здесь вы делаете вот так, закругление. Отсюда вы уже плавненько переходите, ну допустим, у вас будет ширина подборта, например, вот 12 сантиметров. Можно оставить 10 сантиметров. Но я думаю, что на пальто лучше немного больше. Пусть будет 12.
Я сейчас посмотрю, либо такой вариант оставлю, либо такой вариант. Сейчас посмотрю, насколько у меня хватит ткани. Хотя, скорее всего, ткани мне уже и не хватит. Конечно, я очень разошлась. Ткани мне, естественно, не хватит на такие шикарные подборта. Даже на такие подборта мне придется сшивать несколько отрезков. Ну, наверное, 2 отрезка придется сшить на один подбор и 2 отрезка на второй подбор. Я, конечно, разошлась, потому что я сразу решила выкроить карманы, выкроить воротник такой шикарный и не подумала о подбортах. Ну, вот так вот я сегодня немножечко так прошляпила эту тему. Ну, ничего страшного, я выкручусь, как говорится. Значит, вот такой у меня будет подборт. Сейчас я его буду выкраивать на ткани. Итак, я выкроила все-таки подборта. Конечно же, здесь мне пришлось соединить вот так кусочки. Но, в принципе, с лицевой стороны этого совершенно незаметно. Так, теперь мы с вами берем оставшиеся выкройки. Сейчас вот это уберу. Берем выкройку спинки. Вот эту часть, там где мы выточку разрезали, да, вот эту часть я вот так склеиваю назад сейчас.